Друзья, всем привет! Канал эстетической красоты и психологического здоровья. Снова с вами я, Ольга Буганова. Сегодня хочу наш выпуск посвятить тому, как удобно расположить клиента в домашних условиях или на кушетке, которая не имеет окна для лица. Особенно это будет полезно для начинающих массажистов, для тех, кто только стремится в эту профессию, для тех, кто свою практику начинает дома, отрабатывает на техники на своих домашних, на знакомых. Бывает так, что кушетки не имеют вот этого внутреннего окна. Наташа, я тебя потревожу чуть-чуть. Это окно очень удобно для того, чтобы расслабить мышцы шеи, для того, чтобы их проработать, для того, чтобы мастеру было удобно прорабатывать, для того, чтобы клиент мог расслабиться. Но подчас бывают кушетки без такого окна, или когда мы делаем массаж дома. Сейчас я покажу такую интересную позицию, позу, в которой можно будет расслабить максимально мышцы шеи. Наташа, смотри, что очень важно. Здесь важно для того, чтобы мышцы шеи расслабить, рука положить в руку. Вот так вот, ладошка на тыльную часть ладони. Угу. Можно даже так, чуть-чуть подвинуться вверх. И лоб, самую верхнюю часть лба положить на ладошки. Удобно? Да. Вот в этой позе очень удобно будет прорабатывать мышцы шеи. Вы видите, что шея как бы не имеет лордоза физиологического, то есть он идет, уходит, и получается, как бы она выгибается. Нет прогиба, и поэтому мы можем очень удобно проработать шею. Наташа, если будет неудобно, ты говори, хорошо? Как, сейчас нормально пока? Когда я прорабатываю шею, очень важно одной рукой все-таки придерживать голову за затылочные бугры. Когда выполняется техника, то я придерживаю одной рукой, как бы фиксирую голову, облокачиваюсь на затылочные бугры собственным весом, для того, чтобы пальцы были мягкие, для того, чтобы они были не напряжены, клиент не чувствовал такого вот напряжения сильного от мастера. Просто я облокачиваюсь весом на затылочные бугры и начинаю другой рукой работать. Той рукой, которой облокачиваюсь, естественно, я делаю какие-то движения пальцами, но они не настолько сильные, как те движения, которые я делаю другой рукой. И можно также делать это в обратную сторону, фиксировать около 7-го шейного позвонка и работать уже более сильно другой рукой, также весом. Поэтому такие получаются у меня некие амплитудные колебания тела из-за того, что я прилагаю вес для того, чтобы снизить напряжение с пальцев. Также различные движения можно делать именно не пальцами, это будет менее приятно клиенту, а именно ладонью, чтобы работали и пальцы, и сама ладонь. Также при фиксации можно сдвигать мышцы в сторону. Сначала лучше это делать аккуратно, потому что вы будете чувствовать некий перекат. Чем более напряженные мышцы, тем будет сильнее перекат. Здесь важно ее захватить, мышцу, пальцы немножко согнуть и подтащить ее на себя через позвоночник. Не больно? Пока нет. Но все равно немножко ты напрягаешься, да, я чувствую? Да. Почему? Неудобно лежать? Нет, лежать мне нормально. Возможно, из-за того, что у меня часто болит шея. То есть лучше делать послабее, правильно, немножечко? Да. А? Да. Ну вот, Справа да. хрящик, родовая травма шеи. Такой массаж можно делать и при грыжах позвоночника, и при различных травмах, и при протрузиях, и даже после операции, у кого есть титановые пластины между позвонками. То есть такой массаж мы выполняем только по мышцам, работаем с мышцами. Никакого минуса он не принесет.
Также можно переходить на другую сторону. Также придерживаю голову одной рукой, другой рукой весом. Как бы раздавливаю мышцу, произвожу на нее нагрузку. И с другой стороны также. Вот такая поза очень удобна на самом деле. Ее можно использовать где угодно, и в массажном кабинете, и дома. В такой позе наш клиент может дышать. Наташа, ты дышишь? Нос Да. у тебя нормально, да, дышит все? И не облокачивается, как часто бывает, на тыльную поверхность ладони. Многие так руки кладут, и поэтому получается неудобно, как бы лоб не проваливается. Еще важно, чтобы была опора на и верхнюю именно часть лба. Для того, чтобы шея выгибалась. Потому что часто бывает, что, выполняя массаж в домашних условиях, голова лежит на боку, то есть вот так бывает, да, как, Наташа, ну поверни голову, покажем. Так, голова лежит на боку, шея затекает, и не чувствуется такого хорошего расслабления. Давай еще раз покажи, как ладошка в ладошку, вот так. Угу. И лоб ставим прям в ладони. Он проваливается, очень удобно получается. Такая же поза может быть использована при выполнении массажа сидя. То есть, когда клиент сидит на стуле, облокачивается на стол, также ладонь в ладонь облокачивается на верхнюю часть лба. Мастер стоит сзади, также выполняет ту же самую технику массажа. На самом деле это давно очень известно. Такая поза. Но я решила о ней рассказать, потому что для начинающих массажистов, мастеров это может быть актуально. Здесь тоже, чтобы расслабить мышцу, мы можем ее сдвигать к себе. Тоже пальчики сгибаем, подтягиваем к себе. Можем ее сдвигать от себя в стороны. Можем на нее надавливать. Надавливание может быть с фиксацией, только медленной фиксацией. И также мы медленно выходим. Тоже это все будет, все эти движения будут актуальны для расслабления мышцы. Не забывайте, что если мы работаем в одной зоне, мы обязательно захватываем смежные зоны. Это создает ощущение у клиента полноценности массажа, некой такой гармоничности. Ты как будто боишься, да, Наташ, немножко, что могут что-то повредить. Я чувствую, ты прям так напряжена. Нет, я не боюсь, Нет? просто справа было болезненное нажатие. Угу. А сейчас тоже? Сейчас нет. Я имею в виду, на спине было Мгм. больно. То есть здесь, в Вот области, здесь, да, да. трапециевидной мышцы. Когда сюда, да, вела? Или назад? Мгм. Назад, да? Нет, когда именно нажимала, Нажимаю. потом отпускала. Ну да, чувствуется, что здесь мышцы напряжены. И, конечно, чем больше мышцы напряжены, тем Ау. будет чувствительнее. Ну, конечно, если клиент у нас хочет посильнее, как обычно, я начинаю уже работать костяшками. Сейчас я делаю более слабо, но можно использовать максимально свой вес. Если клиент хочет более сильный, более глубокий массаж.
Обычно это происходит к 4-й, к 5-й процедуре. Происходит адаптация, и, конечно, можно уже и время увеличить, и силу воздействия. Друзья, подписывайтесь на нас, ставьте лайки, приходите на обучение, покупайте наши видеоуроки. Наш сайт курса массажа Ольги Бугановой. Там вся информация. Пока, до встречи!